Вчерашний дождь повалил цветы очень многие. Вот золотые шары надо будет подвязывать сегодня. Флоксы тоже вот наклонились. Гортензия тоже вот. Ромашки. Вот эти дожди достали уже. Каждый день дожди. Он даже уже начали портиться. О. Да что, люблю эти цветы, а вот это вот портится. А там вот слыхали, это молодые петушки начинают раскукарекиваться. Вот такая вот погода у нас. Все цветы поваляла.